Я точно так же говорю, у вас там есть и пресс-эташе пресс пресс какой-то, я не знаю, чем он занимается, и ваша задача точно такая же, как и в стадионе. а то вот думает, что его задача в футбол играть. А, он, а этот думает, что его задача людей привлекать. Ничего подобного. Все должны заниматься одним. принципом. И футболом, и людьми, и это точно такая же ваша ответственность. Точно такая же. Поэтому ну, мы этот акцент расставим вот, буквально, я думаю, что мы накануне первого матча, первого числа мы играем, да? Первого. Вот давайте запланируем мы 30-й, э, 30, 30 31-й, 30-й, 31-й. Ну, 30-й. Как вы скажете? За, да, да. За, За два дня. За два дня. За два дня. Вот давайте За мы два запланируем два, два дня с вами, с прессой, потому что мы как раз соберемся. Тут болезнь. Соберемся сами и доведем этому нашим разговорам, не разговор, а планирование нашей работы, чтобы мы после этого, э, после этой встречи, четко понимали на первые полугодие цели задачи Первые полугодия. И мы их запишем на бумажку. как для клуба, как и для стадиона, как мы для себя поставим, потому что мы будем сейчас говорить, что процесс поэтому мы 30 числа договариваемся встречаемся и вложим на бумагу все задачи на первое полугодие. на второе полуводие потом второе и у нас встречное предложение говорит приходите к нам на тренировку мы мы открыты там более в таком естественной обстановке не в стенах а приходите посмотрите запечатлите, как ребята двигается под каким пульсом они работают? Я молодец, когда без пресс-конференции так и не нашел бы возможности пригласить. Я другое хочу сказать. Вот у нас есть Бондаренко Вадим. Хорошо неизвестный человек. И сегодня он там занимается, у нас же есть еще одна команда вторая появилась в, в этом году так я понимаю. Да? И вот тут я как раз хочу, и мы вчера с Вадимом перекинулись словах, вообще надо встречаться, обсуждать, не только со мной, надо коллективно собраться, э, обсуждать вопрос, потому что опять же, я всегда сказал, деньги это вторично. Вот первично научиться работать. Когда мы научимся работать, тогда поймем, а какие за этим стоят деньги. Хуже не будет однозначно, а вот уже как лучше зарабатывать. Поэтому я приглашаю действительно и нашу команду, второй линии бац чтобы это было, ну как бы, входило сюда, в этот футбольный клуб, потому что мы не просто да да, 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 пропагандируем. И потом для вас это тоже трамплин будет. И потом вы будете друг друга соперничать и поддерживать. Понимаете? И я думаю, все равно при нашем плохом бюджете у вас зарплата ниже, чем у них. Поэтому ну, как бы стремление есть. Ну, да, мотивация должна быть <с arabic> Но об этом все нужно договориться и понимать, и работать совместно. это будет большое подспорье для общего развития и дополнительная команда. Я думаю, все согласятся с этим. Игорь Иванович, залучайте миллионеры чинесенские. Кого? Миллионеры чинесенские. Миллионеры Так я же когда сказал, клуб спонсоры, то, конечно, их же я имел в виду. Они сейчас 16 попадают в список. Ну, залучайте, мы же будем залучать. Я же не могу залучить команду. Mm -hmm. Строй построиться в и налево. Mm -hmm. будем разговаривать. Mm -hmm. разбавлять. Для чего ж а я же я подключаю? Для чего же я бага, подключаю? Для чего же я а подключаю? А я же разумею, каким чином делать эти... Вот как раз на Владу я этапе рассчитываю, на их влияние, на их участь, на их помощь в этом плане. Конечно. А зачем Нет. мне влада в этом? Можливо, у, вас Ні, вони, в у вас вони більш конкретно прислухаються, якщо кожен з них, можливо, там по пів мільйона перерахує на сезон на підтримку одного і другого футбольного клубу. Ну, Умовно так. кажучи. А, то вони... Я готовий, якби прислухуватись буде ви... Підтримати <рес> фотографії, якщо треба іміджеві портрети, я зроблю просто це на ентузіалі. Всім присутнім в президії, будь ласка, от сьогодні. Спасибо, вопрос, вы, вопрос, не касается команды, но, скорее всего, касается вопроса Андрея Викторовича. Финал Кубка Федерации, финал Кубка Головой даже Администрации, ну и Суперкубок впоследствии. Есть ли даты и есть ли место? Значит, дат нет, место есть стадион юбилейный, потому что мы, как говорил Виктор Иванович, будем стягивать все самые крупные соревнования сюда, чтобы... Все получить... три? Да. Единственное, равный город претендует на Кубок Федерации, они просят, чтобы провели у них. Вот. Но это зависит все от Барса, потому что финалист команда Барса. Так что если будет совместно договоренность, значит мы в любом случае примем как команду договоренность. Ну и хотел бы несколько слов сказать, потому что такой федерации других вопросов нет. А если нет вопросов, значит федерация как-то работает. Да? В общем, когда не работает, когда кто я хотел поддержать Виктора Ивановича и всех коллег своих, и сказать вам самое главное. Мы должны друг друга поддерживать и, как говорится, идти вместе, и не в разные стороны, в одном направлении, тогда у нас у всех будет успех. Потому что вы журналисты, это четвертая влада, в общем, вы, как говорится, пропагандируете также самый футбол на, на значит, ваших газетах, кто на радио, кто на телевидении. И я бы хотелось попросить, чтобы мы сегодняшняя пресс-конференция была толчком к совместной деятельности на благо футбола, на пропаганду здорового образа жизни. И хотел затронуть быстренько один момент, который связан сегодня. Юрий Николаевич задавали вопрос там, по поводу сумских футболистов там, и почему их мало в нашей команде. Я как человек заинтересованный, чтобы были футболисты побольше сумских команде ПФК Сумы, там не тянет а только там партия, это три профессиональных клуба, которые защищают честь нашей области. Но я могу сказать, есть один большой препятствие, это то, что все-таки не достроили мы академию, которая сегодня стоит как уже долгострой. И почему в этом проблема? Потому что вот хороший футболист Хабленко, он сам Путильский, не было академии, он ушел сначала в шахтер, сейчас он говорит. То есть получается так, что у нас есть хорошие футболисты, и в Конотопле, и в Шостке, и в Путивле, и Получается, Игорь они идут в академии, там есть обучение, там есть школы, там есть проживание. И мы лучших своих футболистов теряем. И поэтому даже много футболистов в самой Бальце ушли в Харьковский Металлист, потому что, ну, понимаете, что такое. И когда академия, когда футбольный центр. Две разные вещи. Поэтому на сегодняшний день футболисты, которые с Барса выпускаются, они в априори, действительно, как Николай сказал, у них не хватает мастерства, чтобы пока проявлять себя в первой линии. Спасибо большое. Сейчас у нас появились энтузиасты. Они у нас были, только появились. Кто-то еще раз, так что там значит, Владимир Данилович появился, вот Владимир Анатольевич которые создали эту команду, хорошо или плохо они стартанули, надо ставить задачу на конец сезона, потому что они только стартанули, они наберут еще форму, наберут ход, то есть первые две, три, четыре, может первый круг он не будет показывать ничего. Ну, я думаю, эта команда жила, и вот оттуда будет конкретная подпитка для команды ПФК «Сум» или для нефтяника. Суми. Так что мы не можем разделять два клуба. Я думаю, что правильно, да, Считать, что таким образом. Мы ни от кого не отталкиваем. У нас буквально на этих сборах было более 10 футболистов, выпускников сумского футбола. Но если они на сегодняшний день немножко не хватает мастерстве, то вот они сейчас все бац. То есть приблизительно мы этот цикл, как говорится, за -за замыкаем. Я почему хотел сказать, что федерация футбола, она в основном задача какая? Это детский юношеский ну, футбол. Это аматорский футбол, и в априори это национальный сбор. И действительно, вот что у нас сейчас национальная сборная самое большое присутствие. У нас два футболиста и главный тренер. Ни в одной в другой, в другой федерации нет столько людей. То есть вроде мы работаем, да, вроде есть результат, а вот где-то тут какой-то немножечко сумма. И поэтому вот, хотелось еще вот, и Виктор Ивановича попросить, может все-таки мы встретимся вместе там с Вернатором. Да. И поэтому по этой академии, в принципе, надо бы вопрос поговорить по этому зданию, чтобы все-таки может нашли какие-то средства, чтобы закрыть этот проект. Но это потом для ПФК суммы будет очень важно. Потому что -на можна коли цю газету відновити, вона зареєстрована, обхайматеріалу і видать. А просто найкраще було, щоб є час зробити 20 днів на перше число. Завод функція. Хороша газета, кольорова, можна було заводская, все зробити. Типа і можна <тф>. і ти раз зробити, і продать можна було, що я не с командую тримати. Газета была, и мы всегда говорим, можно в… сделать. Мы же всегда готовы рассматривать вопрос, ты об этом знаешь. Ведь прийти, скажи, я буду заниматься, Конкретно. пожалуйста, чтобы посчитали бюджет, и мы будем заинтересованы, как федерация, чтобы ходила газета Федерации футбола с мужчинами. Вот я потом другой момент, вот мы сейчас, буквально вчера тоже встречались с Виктором Ивановичем, и, и разговаривали о том, что нам надо создать, возможно, общественную организацию, э, ассоциацию футбольных болельщиков с мужчинами. И нельзя ее разделить там ПФК суммы, там, или там сейчас у нас Барса появилась, чтобы это была ассоциация. И ее вот именно здесь, и ту же самую газету распространять среди членов. Так же самые абонементы, допустим, со скидкой, там, грубо говоря, 30% от номинальной стоимости, но в этой, в этой ассоциации распространить, чтобы люди были заинтересованы. Да. И э, то же самое, не только застрять внимание, допустим, только то, что мы покажем по телевизору, а развивать именно болельщиков, возможно, какие-то акции, встречи с командами, допустим, собрали, и например, Олег пришел, там, Дмитрий Богачев, пообщались, то есть... Вот это как одна из тоже моментов, чтобы привлечь болельщиков на поле. Человек купит абонемент, он в любом случае может, будет стараться ходить. С другой стороны, как этот абонемент будет выглядеть, потому что многие спрашивают, а нет абонемента приобрести? Ну, многие это спрашивают. То сделать для членов ассоциации конкретно сделать какие-то скидки. Вот для того, что какие-то там детальные сектора, чтобы мы видели, сколько у нас их находится. То есть это очень важно. І внутри, может быть, там какие-то там футболки дарить людям, которые там активно себя проявляють. Ну, что... Я ще да, -да, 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 да. скажу. <клес> <клес> ну я так би всі присутні сьогодні журналісти, футбольні люди, я в целом одну хвилинку. На жаль, на жаль, ну в міру різних причин. У футбольного клубу Барса те є ж плани провести таку ж конференцію перед початком сезону, але до, пер, перед першим туром ми не встигли це зробити. Я думаю, Перед другим туром ми зробимо. Ми познайомимо з журналістами, з тренерським складом з усі. І хотів би в двох словах сказати, для чого був створений футбольний клуб Барса. Футбольний клуб Барса був створений після того, як ми. Досить тривалий час вели переговори з футбольним клубом суми, з керівництвом і з тренерським складом. І на сьогоднішній день ми знайшли повне порозуміння, і якби хочемо створити таку вистроїти таку концепцію, щоб наші випускники не лише барси, а всіх футбольних шкіл взагалі сумщини могли. І мали таку можливість після закінчення школи не йти десь на вулицю, можливо, або на першій області грати, а могли продовжити своє футбольне життя у професійному клубі. І також ми плануємо підготувати потенційних гравців для, в першу чергу для футбольного клубу Суми. А можливо, і не лише для футбольного клубу Суми але на, на першому місці в нас стоїть це футбольний клуб Сума, адже це наша рідна команда, це команда нашого місця. І з головним тренером Ярошенко ми практично, практично кожен день ну, якісь розмови ведемо, переговори, тобто спілкуємося. Я хотів би, щоб і тренер наш футбольного клубу Барса і воно, я думаю, так буде. Богач Володимир, він теж спілкувався досить тісно і плідно. І якщо ми приложимо ті всі зусилля, і я думаю, що у Юрія Миколаївича є. Знання і досвід, який він передасть нашому тренеру, і в цілому футбольному клубу Барсі. <плес> <Без, без переговору. плес> а що відносно фіналу Кубку Федерації, то після того, як ми буквально вчора декілька слів переговорили з Віктором Івановичем, то я зрозумів, що окрім як на стадіоні юбілей, ми його ніде не маємо права пробувати. Так що... А всі технічні питання ми вирішимо. Okay, okay, okay. Ну, все, спасибо. є питання до директора Вопрос касається безопасности і стратегії. вот, на нашому стадіоні плохо, що немає. нет сегодня руководителя фанов. нет человека. Хоть по регламенту положен в клубе должен быть человек, который работает с болельщиками. Это не офицер беспеки, это отдельный человек. Вы знаете, что, что у нас творилось в процессе футбола. Оно везде есть, конечно, но мы должны это и клуб отвечает за эту безопасность, за поведение фанатов. За поведение, особенно, когда в Чернигов играл, вы помните, что они, перестрелка была. Наши фаны эти из таких орудий стреляли, что вообще, как в этом году есть такой человек, будет работать. Вот у вас, пожалуйста. Станислав Иванович, мы прежде всего работаем, обслуживает нас организации, начинается с да, и заканчивая с В Чаши могут находиться, так как мы знаем, ну вы знаете всю прекрасно вот эту кухню, да, в чаше могут находиться это только стюарты, да, а милиция у нас по периметру находится. То есть есть взаимосвязь стюардов и Милиции и дальше делаются ряд мероприятий, которые происходят на стадионе. А человек, который должен работать с фанами, мы работаем с фанами, мы непосредственно, у нас есть непосредственная связь с руководителем фан секторов фан-клубом, и с ними переговариваться. То, что приезжают, приезжают фаны с других городов, это уже милиция обрабатывает их на входе и дает им некоторые указания, то есть, непосредственно на с правилами поведения всем остальным. А дальше какие последствия там будут уже э, с их не, мы же не можем знать, что у них в голове. Или я не пойму, может нужно внедрить туда кого-то, какого-то шпиона, чтобы было там, там развлечение. Ну, то есть можно, можно, да, можно, дискутировать, но если серьезно относиться, то каждый занимается узкопрофильно своим. Например. То, что, и то, что нас обязует федерация, мы, мы давно хотели, чтобы милиция была в чаше. И это было, это, ну, ну, есть правила федерации. Правильно? Да. Ну и тогда я так сказал, вы вот задали этот вопрос, Везде, я вам скажу, во-первых, находится да, да, вот, а у нас. С вот. Вы просто повернитесь, молодой человек. Можете познакомиться, так что мы пригласили. Что касается значит, того случая, когда болельщики десны... С панами из сум побежали друг другу навстречу. Но я вам хочу сказать, что на стадионе Олимпийский побежали вообще все. И безопасность мы были на Майке, чтобы вы понимали. Там 80 человек в штате, которые занимаются непосредственно безопасностью, и плюс стюарты, которые это нанимают. Значит, любые действия, которые связаны с фанами, они должны проходить ну, по каким-то совместным там Ну, надо обговаривать с ними, каких поведений, тогда будет все нормально. Вот мы с ними сейчас обговариваем свои поведения. Последние игры никто не стрелял, никто не жжет, никто не поярал, не поиграл. Но вот я вам скажу последний игра на Полтава, волынь Там подходит генеральный директор и говорит. Ну, в связи с тем, что у нас там Лига Европы на носу, мы ничего будем взрывать не будем, ничего палить не будем, но мы с вами договариваемся. Они палят, взрывают, а мы за это платим. Но я вам просто, ну есть, а это уже как хозяин. Если хозяин есть лишних 200 тысяч, да, заплатить штраф. Платят, они это делают, только они никуда не выбегают. То есть это называется там у них там свое, как говорится, свой сценарий. Так вот, на сегодняшний день самая главная задача, это чтобы болельщики не выдвигали, не перемещались по секторам раз и не выдвигали на футбольное поле. Все дальнейшие мероприятия, мы с ними общаемся и мы доносим одну вещь, чтобы мы не в состоянии сегодня платить штрафы, потому что у нас реально нет этих денег. И каждый их запаленный фаер, или, или, или каждая петарда, это приблизительно штраф 3 тысячи, 5 тысяч, смотря сколько фаеров. Поэтому каждый их действие, когда они это палят, они наносят вред своему футбольному клубу, за который они болеют. Потому что если бы как в Полтаве, у них есть деньги, они за это платят, так же самое шахтеры, динамо Киев. То есть они договариваются сразу, сколько будет фаеров, что будет взрываться, за это за все платят. Так, что этот вопрос вы в контакте вполне И там есть специальные пропускали. По стратегии, вы сказали, стратегия подписана всеми, как говорится, органами, инстанциями. Вся она есть, совместно с вами мы ее делали, так что у нас в этом плане все в порядке. А вот единственный момент, я хотел сказать, пока вот сейчас, на входе в стадион должны висеть правила безопасности пожарной. Не вот. Без специальные по регламенту, каких размеров И правила поведения болельщиков. Чего у нас нет. Приходит в стадион. Это просто инспектор закрывает свои глаза. А приедет такой, и скажет, этого нет, этого нет, этого нет, за это тоже штраф. А Но штраф уже уходит, ну, уже он. оператор спортивного Ну, это у нас есть на стадионе, что вы последнее сказали. А кому платят? Как вот договариваются и потом. Кто платит? Ну вы Нет, я вам рассказываю, будет когда, ну, когда пишет инспектор матча, что жгли фаера. Этот документ идет из такой контрольный дисциплинарный комитет Федерации футбола Украины. Они смотрят, так, 5 фаеров, значит, 5 тысяч, там 3 петарды, еще 3 тысячи, вот вам 8 тысяч штрафов и платит глупо. Это все выставляется на клуб. Вот Да, ущерб садиона. Ну ничего, Вот очень я фанатам яких болевальникам пришли на футбол в Пареве в антракте можно ходить из сектора в сектор Нет. Нет. я вам расскажу как правильно делается следующий образом. почему ультрасы не все отделены видели там маска клетка да там сейчас на личийском сетку повесили так, прозрачную так особо ее не видно они только под присмотром стюардов а там, работники милиции они всегда стоят в проходах. вот они должны контролировать куда пошел ультраз, какой туалет из этих изображений, его провести обратно и досмотреть при входе обратно в этот центр. И самое главное, по последним данным, это тоже там да, вам, как говорится, не для записи, на стадионе Олимпийском в последней игре, когда все выбежали на поле, в такой в сумках трех журналистов были взрывные петарды. Их проносили на стадион журналисты. Так что, как закрыть продолжить? Это очень выгляжу. тяжело. А вот да. я вопросно так. Не то, что я никаких. Нет, это информация. Я вам. А показали зарис? Да. Да.